Слушай, а вот что ты думаешь, я вчера говорил с Сэн-Джой, да, она говорит, что, ну, король, вот он типа в роль, это у него роль такая, мне кажется, это не роль, а мне кажется, он такой вот, ну, по жизни. За короля у меня очень много информации кидали. Он э, барыга, король, потом типа... Такое? Потом вот это же с детьми у него был инцидент, он детей на бутылку сажал, хотя, типа, это было вообще в чате рулетки, там никто подарки за это не кидал, это чисто сугубо он делал. Ну, то есть он, он хотел, изъявлял такое желание делать роль его. Роль его в плане, я слышал, такое было, что он тоже какие-то были, типа, идентичные моменты, как вот со мной, типа, какие-то встречи. В итоге его находили, к нему подходили, и он говорил, ребята, это шоу, это тикток, типа ну, типа, я, отстаньте от меня, понимаете? Но он заигрывается, а потом, ну, понимаете, даже если он в ролях, давайте будем откровенно, но он людей может загнать эмоциональную яму, понимаете? Сломать человека эмоционально. Это есть грани какие-то, есть грани. Я понимаю, здесь ТикТок, есть шоу, но есть какие-то грани, которые, ну, нельзя нарушать. потому что он чересчур это делает. Он, представьте, он берет просто целую армию подписчиков, у него же есть свои подписчики, довольно-таки он здесь вещает, довольно-таки большое количество времени, там 5 лет, да, и у него уже есть своя аудитория. И он берет эту свою аудиторию настраивает на людей, вы представляете? И, это, и эта аудитория обозленная, обозленные люди, потому что, к сожалению, очень сейчас много людей, которые обозленные на людей и на жизнь. И они начинают просто вот это всю свои негативные эмоции выплескивать адрес человека, который они даже совершенно не знают из-за того, что просто король сказал, что там Гена задумался плохой. Но это не есть хорошо, понимаете? Ну а ты не боялся вообще вот, с ним связываться? Я не боялся с ним связываться, потому что я хотел, думал, я буду единственным человеком, кто его поставит на место, потому что все его здесь как бы боялись, о нем даже я помню... Даже и не поднимали каких-то разговоров, потому что они боялись, что он там страницы им сносит и так далее. Ну, потому что, ну, понятно, что каждому человеку он там вложил душу, там, время и так далее. И, типа, тебе снесут страницу, ну, как бы, и это обидно. Я не боялся этого, я просто хотел поставить на место. И, и хочу заметить, после того, как у меня был с ним инцидент, я слетал в Молдову, к, к нему совершенно по-другому начали относиться. Его начали воспринимать, ему хоть высказывать его что-то ему начали, понимаете. А также ж, его все боялись. И что его бояться?